Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на моем канале. Сегодня, в преддверии новогодних праздников, я решил приготовить солянку мясную, так как она будет очень необходима 1 января. Для солянки мясной сборной я взял для бульона грудинку говяжью. Из копченостей я взял копченую куриную грудку, копченые свиные ребрышки, говяжий бекон, охотничьи колбаски, ветчина и копченая колбаса. Также нам необходимы будут соленые бочковые огурчики, рассол от них, немного каперсов. Для бульона я использую одну луковицу, одну морковку и стебли петрушки и пару зубчиков чеснока. Для солянки нам потребуется одна луковица, оливки маслины, соль, перец, сметана и лимон, также томатная паста и петрушка для подачи. Приступим, друзья. Для начала отправим на плиту готовиться бульон. Для этого отправим в кастрюлю грудинку, разделим на кусочки. Дети у меня сегодня утром спросили: пап, ты что будешь на съемках готовить? Я сказал: солянку. Папа, готовь больше и вези домой все. Я говорю: хорошо. Очень любят солянку мою. Заливаем водой. Я залил 6 литров воды, отправляю на плиту. Следом у нас пойдут ребрышки, коренья, морковка, луковица и 3 зубчика чеснока. Ждем, когда закипит бульон, снимаем пену, отправляем коренья, специи и копченые ребрышки, которые у меня будут вариться недолго. Бульон будет навариваться 1,5-2 часа, чтобы был наваристый бульон. Что не говорите, а основа любого хорошего супа – это хороший наваристый бульон. Хоть и в солянке много копченостей, но если их положить просто в воде сварить, она наваристей не станет. Бульон закипел, снимаем пену. Отправляем копченые ребра свиные, морковь, одну луковицу, 3 зубчика чеснока, стебли петрушки, можно положить сельдерея, стебель, корень. Также отправим несколько зерен черного перца и пару лавровых листов. Солянку пока не солим, так как у нас много ингредиентов соленых. Дорогие друзья, пока варится наш бульон, а он будет вариться, я сказал, часа 1,5-2, я подготовлю все ингредиенты к солянке. Для этого сейчас нарежем мясо. Я нарезаю все соломкой. Кто-то режет кубиком. Мне нравится, когда все ингредиенты нарезанные соломкой. Подготовленные ингредиенты убираем в сторонку. Я всегда беру копченую грудку. Не знаю почему, но мне вот нравится именно с копченой грудкой. Вот эти вот косточки отправлю в бульон. Грудку также нарежу соломкой. Вообще разновидностей солянок несколько. Есть солянка рыбная, грибная, солянка по-польски, солянка мясная, мясная сборная, солянка с копченостями. У меня тут смесь солянки с копченостей и солянки мясной сборной. Все нарезаем соломкой, все ингредиенты. Следующим нарежем ветчину. Вы можете взять любую колбасу и любое копченое мясо, которое у вас будет дома на новогоднем столе. Могут быть сосиски. Ну, конечно, сосиски на новогодний праздник никто не отваривает специально. Ну а вдруг у вас завалялись в холодильнике.
Чем больше разновидностей мясных полуфабрикатов, изделий копченых, тем вкуснее будет ваша солянка. Отправляем ветчину, говядине и курицы, так как у нас все будет закладываться в суп одновременно, все мясные изделия. Нарежу охотничьи колбаски, их нарежу кругляшками, они у меня за место сосисок. Охотничьи колбаски у меня в натуральной оболочке, поэтому я их помыл, чистить их не стал. Отправляем емкость и подрежу еще копченой колбаски. Отправляем к охотничьим колбаскам. Я думаю, этого нам будет более чем достаточно. Вы сами смотрите по объему вашего количества бульона, да, и насколько любите вы густую солянку или жиденькую, ровно столько и нарезайте копченостей. Нарезаем огурцы. Чем хороша солянка, можно бульон сварить заранее, а все остальное приготовить буквально минут за 30-40. Ну, то есть нарезать, варится солянка уже на готовом бульоне 15 минут максимум. Единственное, придется спассеровать. Огурчики желательно брать бочковые, чтобы у них была своя кислиночка, чтобы они были солененькие. Огурчики также нарезаем соломкой. Если у огурчиков жесткая шкурка, то можно почистить. У меня огурчики молоденькие, шкурка у них мягкая, поэтому я не чищу. Также соляночку можно сварить заранее, до Нового года. Она чем больше стоит, тем настаивается и вкуснее становится. Это можно сказать как щи вчерашние. Количество ингредиентов на порцию я укажу в описании под видео. Вы не старайтесь повторять за мной, я варю в большой кастрюле на большую свою семью. Вам может столько не понадобиться, а может понадобиться еще больше. Вот мне этого будет достаточно. Огурчики мы тоже подготовили. Сейчас нарежем каперсы. Можно целиком кидать, если они у вас мелкие. Но у меня они что-то чуть крупновато. Я люблю, когда каперсы в солянке меленько нарезаны. Не любите каперсы, можете не класть, но они придают соляночке свой вкус. Каперсы мы нарезали. Возьмем маслины без косточек. Кто-то кладет маслины, оливки целиком. Я люблю, когда они нарезаны колечками. Рассол от каперсов, от оливок, от маслин не выливаем. Я его буду добавлять в солянку, доводить по вкусу. Кто не любит оливки, маслины, можете не класть. Можете класть в самом конце. Я люблю, чтобы они варились вместе. Возьмем оливки зеленые и также нарежем. Отправляем оливки, маслины в тарелку. Нарежем лук. Лук нарезаем четверть кольцами, не толсто, чтобы он у нас смотрелся с соломочкой тоже.
Одной луковицы нам будет достаточно. Кто-то кладет в солянку морковь. Я морковь не кладу по рецептуре. Ее нету в сборниках рецептур. Ну, кому нравится вкус, я думаю, она не испортит. Дорогие друзья, я все нарезал, подготовил. Пока варится бульон, спассируем томат-пасту. Я возьму 3 столовых ложки, чтобы у солянки был яркий, насыщенный цвет. Я всегда пассирую томат-пасту отдельно от лука. Томат-пасту обжариваем, помешиваем, чтобы не подгорело и чтобы не было у нас изжоги. И был яркий, насыщенный цвет нашей соляночки. Выпариваем томат-пасту минут 5, будет достаточно. На этом этапе можно добавить пару чайных ложек сахарного песка. На данном этапе добавим немного бульона, чтобы у нас паста не горела. Томат-паста у нас готова. Ставим сковороду и обжариваем лук на сливочном масле. Грамм 30 нам будет достаточно. Масло растопится, закладываем лук. Отправляем лук. Лук немного присолим. Лук нужно спассеровать до прозрачного цвета. Затем мы добавим к нему огурцы. В конечном итоге увидим, в чем разница. Почему я лук пассерую с огурцами, а томат-пасту отдельно. Лук спассеровался, стал прозрачным. Кладем к нему огурцы. Убавляем нагрев и протушим минут 7-10. Минуты 2 пропассируем, добавим бульон. И на малом нагреве будем тушить оставшееся время. 2 минуты спассеровали, добавляем бульон, закроем крышкой, убавляем нагрев на минимум и тушим оставшиеся 7 минут. Дорогие друзья, лук я протушил, выключаю плитку, отправляю его в томат-пасте. Все перемешиваем. Убираем в сторонку. Пока пассеровались огурцы с луком, я достал ребра. Они сварились. Сейчас я их разделаю, уберу косточки и нарежу тоже мелко. И добавим к нашей соляночке. Также нарезаем соломочкой. Нет у вас ребер копченых, значит, добавляйте то, что у вас есть в наличии. Это не аксиома, не обязательный ингредиент. Но с ребрами, поверьте мне, соляночка будет с копченостями намного вкуснее. Мясо подготовил. Ждем, когда приготовится наш бульон. И будем доводить соляночку до ума. Дорогие друзья, бульон у меня проварился 2 часа. Я достал из него мясо, лук, морковь, процедил его. И теперь закладываем в бульон наши ингредиенты. Отправляем томат-пасту с луком, с огурцами. Добавим бульончика и смоем наши вкусности в нашу соляночку. Отправляем следом колбасу, охотничьи колбаски, копченые ребрышки, ветчину, курицу. Соляночка у нас будет уматешь. Следом
отправляем каперсы порезанные, маслины, оливки. Даем закипеть наши солянки, попробуем на соль и будем добавлять рассол от огурцов и оливок. Попробуем на соль. Солянка закипела. Нужно добавить рассол. От огурцов и от маслин. Пробуем. Нужна соль. Солим по вкусу и перчим. И я добавлю еще пару зубчиков чеснока. Прямо через чеснокодавилку. Варим 15 минут. И наша солянка будет готова. Дорогие друзья, соляночка готова. Обратите внимание, какая наваристая получилась соляночка. Какой у нее приятный цвет. Нальем и попробуем, что у меня получилось. Наваристая. Обратите внимание, какая она наваристая. Какой у нее цвет. Янтарный, аппетитный. И 1 января, я вам гарантирую, вы никогда не откажетесь от тарелочки соляночки. Какая соляночка без сметанки? Сметанка в соляночке. Обязательно. Лимон по желанию. Кто как любит. Любите с лимоном. Я вот люблю. И немножко петрушечки. Дорогие друзья, вот такую солянку можно приготовить на новогодние праздники. Она вам будет в помощь 1 января. Это точно. Ну и как такой супчик без рюмочки? Я думаю, многие меня могут не понять, если я буду на сухую, без стопочки и без хлебушка. Без хлеба солянку только собаки, наверное, едят. Дорогие друзья, этим тостом я хочу поздравить всех тех, у кого сегодня день рождения, пожелать им счастья, здоровья, добра, уюта в доме, светлого неба над головой, хороших, добрых людей поблизости. Будьте добрее, будьте счастливее. Всего вам самого-самого лучшего. Смотрите мои рецепты, я буду только рад. За вас, дорогие именинники. Ну, попробуем, как она зайдет 1 января. Отлично. Ну, соляночку, наверное, не надо рассказывать всем, насколько это популярный супчик, насколько он вкусный. Хлеба обязательно. Дорогие друзья, это спасательный круг. Спасательный круг на все праздники. Хвала тому человеку, кто придумал этот рецепт. Вроде бы ничего сверхъестественного. Все, что есть в печи, на стол мечи. То есть все, что у вас можно использовать в нарезке на новогодние праздники, можно это пустить в соляночку. Друзья, это вкусно, но я не буду вас томить. Возьмите на заметку, что нужно приготовить
на Новый год. В меню обязательно должна быть. А на этом, дорогие друзья, всего вам доброго. До скорых встреч. С вами был Волоха. Пока. Это реально бомбастика.